Давайте попробуем разобраться и ответить на вопрос: кто я? Кто я такой, в конце концов? Хочу понять без лишних слов. Ну вот оказия, друзья, без слов себя понять нельзя. И ни себя, и ни его, и не поймешь ты никого, пока из тайных закромов не извлечешь ты нужных слов. Где был бы я, к примеру, взять, коль не отец бы мой и мать? На этом свете или на том не появиться ни почем. Вот где бы был я без семьи, ее родения и любви, ее заботы и трудов, и в ласке прожитых годов, без пирогов и калачей, без сонных маминых ночей и без отцовского тепла? Где б жизнь моя теперь была? А как познать мужской предел? Без напряжения ратных дел, пенящие удали в бою, где в грош не ставишь жизнь свою? И без друзей кто я такой? Не то смурной, не то пустой. Как жизнь прожить не сгоряча, без друга твердого плеча, без омута девичьих глаз, без поцелуев в жаркий час, без посиделок при свечах? Я б как нарцисс давно зачах. А как бы жил я без детей и без семьи уже моей? На что бы жизнь была нужна и чем была бы она важна? Когда б мой пресекся род, чтоб думал обо мне народ, коль перед предками, как знать, черед придет ответ держать? Как мне понять, кто я такой? Когда б не солнце над рекой, когда б не звезды и луна, что в небе надо мной без дна? Когда на утренней заре луга сверкают в серебре, когда шумит зеленый лес и горы встали до небес? Как я пойму, кто я такой без этой красоты земной, без горя, радости и слез, истомы сладкой, нежных грез, без песни, танцев и вина, сирени пышной у окна, без счастья с милой в шалаше, без Бога вечного в душе? Кто я такой, в конце концов? Хочу понять без лишних слов. Но вот оказия, друзья, без слов себя понять нельзя. И ни себя, и ни его, и не поймешь ты никого, пока из тайных закромов не извлечешь ты нужных слов. Во всем одни контрасты, до самой глубины. Тихони только страстные, пророки все лгуны. И это сила слабых, и это нежность злых, и недоступность славы и спасения для иных, и тупости парадной, незыбленный гранит, спокойствие неправды и правды динамит. Меняются иконы, и четких формул нет, и временные законы для звезд и для планет. И тянутся мгновения, сжимаются века. Что стоит откровения седого старика? Во всем неравномерность повторов, страшных круг. О, наша непомерность! Ты нам и враг, и друг. То, что сегодня вечность, минуты все сомкнут. О, жизни быстротечность! О, медленность минут! Как вам представить, кто я? Сам не знаю. Я ваша ложь. Я выдумка пустая. Я свет дневной, и я же тьма ночная. Песчинка я и океан без края. Витаю в небе, по земле блуждая. Ищу свой рай, из рая убегая. Вот я весь в ладонях ваших. Смеюсь сквозь слезы и грущу сквозь смех. Сдираю кожу, падая на мех. Бьюсь о преграды, не найдя помех. Ищу кого-то, нахожу не тех. Весь на виду, загадочен для всех. Грешу, чужой замаливая грех. Вот я весь в ладонях ваших. Я знаю, кто по-щегольски одет. Я знаю, весел кто и кто не в духе. Я знаю тьму кромешную и свет. Я знаю у монаха крест на брюхе. Я знаю, как трезвонят заверухи. Я знаю, врут они, в трубу трубя. Я знаю, свахи кто, кто повитухи. Я знаю все, но только не себя. Я знаю лето без далеких лет. Я знаю, сколько крох в сухой краюхе. Я знаю, что у принца на обед.
Я знаю, богачи в тепле и в сухе. Я знаю, что они бывают глухи. Я знаю, нет им дела до тебя. Я знаю, все затрещины, все плюхи. Я знаю все, но только не себя. Я знаю, кто работает, кто нет. Я знаю, как румянятся старухи. Я знаю много всяческих примет. Я знаю, как смеются потаскухи. Я знаю, проведут себя простухи. Я знаю, пропадешь такой любя. Я знаю, пропадают с голодухи. Я знаю все, но только не себя. Кто я? Что я? Только лишь мечтатель, перстень счастья, ищущий во мгле. Эту жизнь живу я, словно кстати, заодно с другими на земле. И с тобой целуюсь по привычке, потому что многих целовал. И как будто, зажигая спички, говорю любовные слова. Дорогая, милая, навеки, а в уме всегда одно и то ж. Если тронуть страсти в человеке, то, конечно, правды не найдешь. Оттого душе моей не жестко, не желать, не требовать огня. Ты моя ходячая березка, создана для многих и меня. Но всегда ища себе родную, и томясь в неласковом плену, я тебя нисколько не ревную, я тебя нисколько не кляну. Кто я? Что я? Только лишь мечтатель, синий очей утративших во мгле, и тебя любил я только кстати, заодно с другими на земле. В будущем стихами и прозой мы будем продолжать искать себя и свое предназначение в этом мире. Всего хорошего вам и вашим близким. До новых встреч!